Всем привет, ребята, меня зовут Саша, вы на канале Игрогеймер. И сегодня мы с вами будем проходить долгожданный 200-й бой башни Старшего Ветра. И, ребят, мне со 197-го боя угадайте, что выпало. Вот угадайте, реально. 3 секунды вам на размышление. 3, 2, 1. Я надеюсь, вы угадали. В общем, ребят, мне... Сейчас покажу, только команду поменяю, именно которую я заготовил уже давно к этому бою. Смотрите, что мне выпало. Оля! Кинжал духов, ребята! Я не читал, что он делает, давайте посмотрим. Уменьшение расхода сил на все спецприемы, неплохо. Когда противник блокирует ходящий спецприем, 30% заблокированного урона превращается в здоровье? Чего? Когда противник блокирует входящий спецприем, то есть когда мы используем спецприем в блок, 30% от этого урона возвращается нам в виде здоровья? То есть нету никаких процентов, именно просто... Ребята, это шимба! Стоп. Я хочу посмотреть, что будет, если оно будет на иксе. Мне реально сейчас стало интересно. Так, обычное участие. Где от кинжал духов. 50% ошалеть. Ошалеть, реально. Ребят, я хочу его поставить на Скарпа, потому что тогда вместо вдоводела, скорее всего, поставлю, потому что тут 118 увеличение урона. А здесь именно 150, стоп. Увеличение урона от основных атак. Так тут же еще вот это, то есть здесь, в общем, больше. Но смотрите, здесь добавляется именно к основным атакам. Короче, я хочу реально кинжал духов поставить. Дальше слегка прибавлю звука. Вот, да, реально. Буду лучше с такой снарягой играть. Так, тебе что? Или ж тебе лучше поставить? Не, я знаю, что я тебе поставлю. Так, я тебе реально поставлю сейчас. Где это вдоводел? Вдоводела и на третий слот удачу. У тебя? Угу. Ребят, как раз я вам снарягу показал. Нормально. Посмотрим, какая снаряга у боссов. Встроенная бруталити, похищение хороших эффектов. Окей. У него все то же самое, только у него тоже будет похищение, но не стопроцентное. У него будет 10 секунд воскрешения, блин. Ребят, чтобы вы понимали, туз рукаве разбойника на иксе дает 10 секунд неуязвимости, то есть и шкалу силы. Угу. А у него уже все будет полегче. Ну, ребят, короче, значит, у ночного волка встроена бруталить и похищение хороших эффектов 100%. Этого 10 секунд неуязвимости и дополнительный спецприем тоже не 100% похищение хороших эффектов. У него тут чисто по фигне. Хорошо. Ребят, почему я собрал именно такую команду? Потому что, смотрите, у классического Ермака починили его пассивку, и он 30 секунд высасывает жизни из противников. Я просто играл с такой командой на 170-м бою, и он просто 10к жрал на первом слиянии 28 уровня. Так что, если у вас есть Ермак классический, ставьте его одолеть любого, гарантирую. Но, ребят, у меня теперь вопрос. Считается ли вот это превращение здоровья хороший эффект? Вот у меня сейчас вопрос такой. Так что узнаем. Рубрика «Эксперименты». Погнали. Смотрите, ребят, нам тут надо держаться, как я понял, 20 секунд. Ой, вернее, 2 минуты. Потому что если нас будут убивать за счет пассивки Шансуна, они восстановят себе 1 миллион. И мне это не надо, так что придется как-то меня схилиться. Но вот Скорпионом К11 будет жестко хилиться, потому что у него
Тут с рукаве 220% увеличения лечения. Увеличение лечения. Чё сказанул? Сам не понял. Мне запись идет? Запись идет? Да, запись идет. Кстати, ребят, кто не знал, раньше персов можно было докачать до 7 уровня слияния. Это было максимальное слияние. Это те, кто не знали этого. Такой интересный факт о прошлом Mortal Kombat. Ой, зачем я начал атаковать? Хорошо. Он призывал волка. Что он делал? Стоп. Я хочу посмотреть, что делает волк. При проведении спецприема 1 применяется пробивание щита. При каждом успешном использовании спецприема ночной волк получает 20% бонус к урону. И они еще суммируются. Какое бруталити! Слышь? Хорошо. Блин, нехорошо, я ему спецприема не поломал. Блин. Нет! Тихо. Тихо. Меняемся. Мне сейчас главное нанести как можно больше хп Шанзуну. Ой, какого хп? Мне надо сейчас как можно больше дэмэджа нанести Шанзуну. Ой, ёшкин кот, как приятно. Ой-ой, это опасно. Нет! Я ору как конченый. Ну ладно, хорошо, что он тебя отхилил. Хотя бы не максимум, я ему толком дэмэджа это и не нанес. Простите, что реально ору, просто реально. Это попытка вообще какая-то неудачная. Может быть, просто реально подыхать уже. Реально, короче, убивай. Не, стой, убивай лучше вот этого. А что, ты же все равно захилишься. Печально, конечно, ну да ладно. Интересно, сколько я дэмэджа за счет пассивки Ермака нанес, потому что я на цифры не смотрел. Блин, ребят, какая-то первая попытка вообще дерьмо. Обидно, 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 да-да-да. Как-то по фигне. Ну ладно. Ермак, давай, работай там кулачками, всем, что у тебя есть в пороховнице. Давай, Ермак. Ху-ху. Собери всю силу в кулак и убивай их. Да, обидно как-то. Не, реально, тактика надо продумывать. Я просто не просмотрел то, что на мне сработал песчаная буря, у меня не было блокбрейкера. Эх. Что сказать? Это чертильство. Грузись! Вот, погнали. Так, ждем, ждем, ждем. Медведь увеличенное хп. Это вообще не кайф. Что так подлагивает? Ребят, вот о чем я вам и говорил. Помните, я в каком-то ролике говорил то, что что-то у Скорпиона начали ломаться спецприемы. Вот оно самое это ломание. Кстати, смотрите, сколько мы уже Шанзуну несли. Хорошо. Снесли. У него как раз 2 спецприема было. Это было вообще опасно. Нет, я не так... Я в блок ударил. Черт. Какой ураган. Стоп, нормально. Стоп, а что первый ураган делать? Ну, вроде не замедление. А чё? Ладно, давайте. Ай, блин! Нет, нет! Блин, я прокачаю бессмертие. Меня это заколебало, верите? Вот поверьте, что меня это заколебало уже. Стоп, я меняюсь. Я же забыл, у меня есть привязка, я могу привязать этого гада. Хорошо. Давайте, нам главное просто сейчас тянуть время. Да... Ну ладно, хотя бы не так уж и много. А вот если он сейчас использует второй спецприем, это будет уже плохо. Главное, не убивай. Хорошо, поменялся на ночного волка. Не, лучше бы на Фуджина поменялся. Все, это бруталити. Не.
Но он хотя бы не отхилился, потому что это был последний перс. Нормально. А чего тут реально так сложно стало? Вроде же раньше было полегче. Это уже вторая попытка. А, нет. Ну да, это вторая попытка. Чего реально так сложно? Так. Не, я реально хочу ну, бессмертие, чтобы было. Пусть оно не будет срабатывать, но... Лучше пусть хоть что-то делает. Так, что убираем? Так, пугачить превосходствием. Фигня, сбрасываем. Так. Блин, все сбросился. Ладно, что это? Уменьшай шанс крита. Реально получили иммунитет. Ладно, пофиг, давайте качнем это. Добавить 5. Так, блокированные основные атаки наносит. Это фигня. Заблокирован без приема наносит. Фигня. Шансы отразить. Ну ладно, пусть будет это. Так. Что это? Сопротивление пробивания щита. Похищение силы ваших противников, если... Ну ладно, давайте сопротивление. Ну, думаю, оно мне реально здесь вот пригодится. Сопротивление оглушения истощения силы, фигня. Получение длительного урона на эффект. Вообще здесь не подходит. Вероятность изменить весь. Это, короче, рассеивание, как я понял. Но вряд ли оно мне тут нужно. От какое вам? От любого спецприема. Ну ладно, давайте это качнем. И все. В смысле, достаточно. Ёшкин, матрёшкин. Ладно, но техника метки смерти вряд ли мне тут нужна. Давайте вот здесь бросим. Так. Все, качаем на 5. Давайте призрак на максимум. Так, что здесь? Только капана. Лучше не дает вероятность. Вот это... Не, вот это я оставлю. Давайте тогда еще вот здесь уберем. Хорошо. Давайте качаем на максимум. Качайся. Ой! Фу. Я просто увидел -1 талант, подумал, чего? В смысле? Я понял, мне тут надо 1 добавить. Я трачу 5, а я уже и так их дотратил. И качаю учение Шинока. Чё дает последний рубеж линии. Если у вас остался в живых лишь один персонаж, он немедленно... Не, фигня. Ну, короче, у меня вот такие таланты теперь. Стоп, у меня же еще 3 таланта. Куда их потратим? Дайте на атаку. Вот здесь реально чисто... у меня 3 таланта. Ну, тогда добавить 3. Купить талант. Увеличение урона спецприема 2. Крысы дают при падении. Ну, ладно, давайте тогда вот это. И добавляем по 1. Ничего себе, сколько добавляется бонус к атаке. Нормально все. Ну, выходи. И погнали дальше. Блин, я надеюсь, учение Шинока и призрак будут срабатывать, потому что раньше, когда оно у меня было вкачано, оно после обновления как-то очень плохо работало. Оно вообще не срабатывало, скажу честно. Вот у противников в режиме выжившем, когда я играл, у них там просто 3 раза подряд в каждом бою бессмертия, косяный щит. Я тогда просто вопил, вы себе не представляете как. Почему вот в режиме выжившем подключенный шанс? Я серьезно, в режиме выжившем шанс подключен. Уменьшение блокбрекера и шанс срабатывания бессмертия для нас и увеличение блокбрекера и срабатывание призрака у противника. Это нечестно, ребята, это нечестно, все должно быть честно. Но я надеюсь, что когда разработчики закончили техобслуживание военной фракции, они это пофиксили. Теперь там шансы будут одинаковые, потому что так это вообще нечестно. Согласитесь, ребят. Сколько раз я уже сказал слово нечестно? Тихо! Меняйся. Костяной щит? Нормально. Хорошо. Давайте тогда дэмэдж. Дэмэдж нанесем.
Блин, мне пробивать считать сейчас. Ой-ой, ой-ой. Хорошо, поменялся, дурачок. Какое сопротивление? Ладно, давайте ломаем им. У него удача! Стоп, он у меня ее что ли похитил? Или у него вдоводел был на иксе? Блин, я забыл. Я не видел надписи, что у меня похищена удача. А, я ее вообще, по-моему, не ставил. Это у меня был план поставить ее. Но я забыл то, что у Скорпа 4 слота. Какая-то фигня сейчас. Блин, надо посмотреть селягу. Может быть, я реально что-то перепутал. Ладно, но сейчас, возможно, если мы продолжим, там также не выпускать этого Найтвулфа, и мы его отпустили. О, хорошо! Фуджин открылся! Видите, какой дэмэдж, народ? И это... А, это было пробивание щита. Я хотел сказать, это без пробивания щита. Ладно, дэмэдж. Наносим дэмэдж этому Фуджину. Смотрите, ребят. Реально справляемся. Так, давайте поменяемся. Слышь, а ты чё это здесь без увечья, а? Я не понял. Какое сопротивление оглушению, а? Слышь, чертила. Тихо! Пожалуйста, живи! Хорошо, жив. А у него костяной щит сработал там. Надо теперь привыкать играть с призраком и учением Шинока. Щенка, так сказать, даже. На нем черепашка. Стоп, 2 секунды! Да зачем ты отхилился, блин? Киргиз долбаный. Лысый говнюк, реально. Ребят, реально, простите за выражения такие. Но у меня нет других слов, как его описать. Он реально не мог, что ли, 3 секунды потерпения атаковать. Будешь? Лысый. Ну, смотрите, за 3 попытки у меня никогда не было такого результата, то что у ночного волка так мало хп с живым Шандзуном. Это прогресс, если честно. Так что погнали на следующую попытку. Думаю, сейчас мы этому ночному волку вырвем сердце. И можно будет уже расправляться со всеми остальными. Как вам такой план? Мне лично нравится. Я обычно этот бой прохожу 7 попыток. Это пошла уже 4-я попытка. Я хочу поставить рекорд и попробовать за 6 попыток пройти. С Ермаком-то я должен как-то справиться с этим. Я очень хочу постараться это сделать. Честно скажу, очень. Бой. Или файт. Нет! А где блокбрейкер? Хорошо. Ребят, он вызвал медведя, это бонус хп. Опасно, но... Какое опасно? Мы ему сейчас все оторвем, реально. Все, ночной волк, скажи асталависта. И красиво прыгни в лаву с лайком, как терминатор. Это если что не был намек на лайк. Как я могу, реально. Так. Хорошо. Давайте, ребят. Дэмэдж наносим. Жаль. Я думал, сейчас пробивание щита сработает. Тихо. Ха, у него и сработало. У меня за костяной щит сработал. А, вот на ком у меня удача. Значит, все нормас. Только что-то она не работает. Ой, ураганчики. Как я их люблю. Хотите правду слышать? Я их терпеть не могу. Ой-ой, надо ломать ему кости. Ломаем кости, давайте, увечь, прошу тебя. Хорошо, все. Спецприема у тебя нету. Блин, Шанцун с 2 спецприемами, это опасно. Давайте-ка его привяжем на всякий случай. Ой! А, стоп, у него что же привязка? Ну хорошо. Так, мы тебя привязали. Ха! Чё, лоханулся не по-детски?
Ха! Реально лох. Ребят, он просто два спецприема просрал. Один, он хотел нам сделать привязку, но он был слишком далеко. Второй, я поставил блок и заблокировал ему первый спецприем. Контролирую спецприемы Ермачил, реально просто. Нет! Блин, а. Бессмертие! Они, похоже, талант починили. Ой-ой. Ну, как я и говорил, миллион хп отхилено. Надо было меняться, что-то я протупил, реально. Ладно, 10 секунд, давайте нанесем ему хоть какой-то дэмэдж. 215, и вы хотите сказать, это какой-то дэмэдж? Да это ж супер дэмэдж. Ой-ой, ну все, время закончилось. Ну и ладно. Я хотел использовать второй спецприем, но... Увы, ребят. Надо было первый юзать. Итак, ночного волка больше нету в этой команде. Реально, дайте еще один апик на брутальности ночного волка, пожалуйста. Ночного волка. Ути, господи, как у Шанзуна мало хп. Не, по-моему, я за 6 попыток реально справлюсь. Чего я раньше с Ермаком не играл? Честно скажу, я считал, ой, Ермак говно на первом слиянии вообще. Зачем он мне нужен? А он даже на первом слиянии хорошо башням помогает. Чисто из-за пассивки. Нормально, нормально, реально скажу. И, ребят, знаете, я даже не юзаю классика, я же реально мог бы заюзать классического скорпа и выйти на Шанзона, и все, тогда Фунджин бы не хилился, если бы кого-то убил. А, блинский. Ладно, пофиг. Да-да, файт. Мы сейчас и так этого Шанзуна отправим на небеса. И он даже не сумеет дать пассивку Фунджину, чтобы он отхилился. Ребят, вы просто посмотрите на эти цифры. 9000. Нормально, реально прилетает. А тебе сколько можно спросить? 23 тысячи, вы чё? О, ребят. 200 бой кто не может пройти. Классический Ермак и все. Я реально в шоке. Это супер. Давайте, ребят. Ну, второй спецприем. Фигня. Фигня реально, ребят. У меня нету вещи, а у него есть. Так что у него нет спецприемов. 218 смертельный урон. Нормас, реально. Ребят, с Скорпионом К11 реально имба. Вы просто посмотрите, я его контролирую. Он ничего не может сделать, он вылезти не может. А сейчас мог. Ладно, меняюсь, тихо. Тихо, я сказал. Ну все, пока. Чтобы у него было там всего лишь 9000, вы че, рофлите? Ой-ой. Стоп. Костяной щит и бессмертие. Стоп, а что за забвение? А что реально делать забвение? Ребята, надо, по-моему, какой-то хел скачать, что ли, если я правильно помню. Да я сбил! Что за фигня реально? Ну, ребят, бессмертие срабатывает в каждом бою. Это нормально? Скажите мне, это нормально? Блин, я хотел на Ермака поменяться, чтобы он взорвался. Ладно, давайте нанесем этому Фуджину хоть какой-то дэмэдж. Ну реально, ребят, за 6 попыток справились. Вы просто видели, у Шанзуна там, по-моему, под 90 было тысяч. А было всего лишь 9000, Ермак. Ты лучший перс. Ну, именно классический. Как же ты хорош. Все, давайте. Привязку! Хорошо, хорош. Давай, Ермачела. Хоть какой-то дэмэдж наноси. Ну ладно. Ладно, ты не отхилился. Ну что, ребят, 6 попыток, новый рекорд, похоже. Если он, конечно, сейчас не взбесится. Руки поднял, все, не надо, не стреляй меня. Я сейчас тебя копьем пронжу. Как правильно, я не знаю. Я пофигу. Главное, чтобы я смог отыграть еще 5 попыток. Ну, в принципе, еще один круг я смогу пройти, ребят, реально. И получить еще одну алмазочку в свою коллекцию. Блин, ребят, делайте ставки, какая-то будет алмазка.
Эх, как же я реально хочу кого-нибудь нового. В прошлый раз мне выпала главная награда, это был МК-11 Рейден. Но я хотел там бога огня, ночного волка, реально. Ну, короче, мне их не дадут. Пора с этим смириться. Пора реально смириться с тем, что ночного волка на этом аккаунте не будет. Если, конечно, на него не добавится следующего обновления паки. Это, возможно, и будет. В чем я очень сильно сомневаюсь. Ты чё пролагал скор? Чтобы вы понимали, я просто сжал, а он что-то один удар и все. Я реально сейчас испугался, честно скажу. Ну чё, Фуджин, нравится тебе? Нравится тебе, а? Ну, короче, ребят. Фудзину пришел Фуджин. Всем спокойной ночи. Блин, мне кажется, или эта песчаная буря замедляет как-то Скорпиона. Ну, давайте меняемся. Просто уже отдыхай. Громохил. Давайте, ребят. Ну и пусть Ермак подамажит его. Чисто за время. Потом пусть убьет. Хорош, все там. Ну чё, чел? А, блин. А ты, у тебя сработал бессмертие. Ну, походу, они реально пофиксили бессмертие, но должно срабатывать теперь. Мне это нравится. Ну все, убивай давай. Просто спецприема никуда потратил. И себе дэмэдж как раз нанес. Нормально. 6000, конечно, маленькие цифры, ну да ладно. И давайте смертельное копье. Пусть оно оправдает свое название. Ой-ой, а я про это забыл реально. Тихо. Ханза, пожалуйста, сопротивляйся. Сопротивляйся. Да, прошу тебя. Давай, оглушение. Да! Я забыл со всем этим кайфом, то, что у него же есть спасение. Как я сейчас реально пересрал. Башня пройдена. Итак, какая награда? И это... Какой кругачий не Сабзира? Ребят, чтобы вы понимали, он не с первого круга выпал и падает сейчас. Только не надо говорить, что это завершение башни. Пожалуйста. Это такое уже было. Было на таймере 30 дней, когда была башня Холодная война. И закончилась раньше времени. Блин. Ой, ну я же говорил, Фуджина не будет. Ой, блин, ночного волка на Атамаке не будет. Обидно, конечно, обидно. Ну ладно, имеем то, что имеем. Короче, я доначу эту игру. Ай, стоп, донат же отключили. Так что пофиг. Ну ладно, ребят, если вам понравилось это видео, можете поставить ему лайк. Если вам понравился сам канал, можете на него подписаться. Ну, меня зовут Саша, всем спасибо за просмотр, всем удачи и до новых встреч. Пока-пока.